Вітаю усіх, мої любі підписники, вітаю усіх, хто заходить переглядати мої відео. Ви запитуєте, вистоїть чи, чи вистоїть ліман. лиман. Там дуже близько бої, так? Да? Чи там прямо? В... Я навіть не знаю. Ну, ні, ну не в самому Шлімані, правильно? Не в самому Шлімані, просто вони дуже близько. Чи вистоїть? Давайте ми з вами подивимося, що там, що там відбувається, що було, що є, що буде. Чи вистоїть лиман, чи буде він окупований? В якому стані він дістанеться нам Україні після закінчення активних бойових дій. Ліман, Ліман, Ліман. Так, саме там Ліман, чи вистоїть лиман. Що було? Що було? Так, що було, був момент в Лимані, якийсь складний момент в Лимані був стосовно якогось ресурсу, жизненно важного ресурсу. Ну, це все, що завгодно, це можуть бути і продукти питания, і то, що связано з водою, і то, що росте на землі, і то, дає земля нам. да, то есть вот. кушать и то, что вот вообще э, нужно для э, жизни, да, возможно там была даже какая-то нехватка денег, невозможность получить что ли как-то свои там законные деньги, да, вот что-то такое было. Что еще было? Ну пытались восстанавливать, страшно обстреливается, что обстреливается Лиман, очень страшно э, бывает, особенно в ночную э, пору времени бывает. То, то сильно страшно обстреливается, то бывает такое вот, ну, спокойно, спокойно. Что-то еще показывают про воду, что водой, той водой, которая там есть по этой карте, я бы вот сказала, вода, да, той водой, которая там есть, она не придатна людям к вживанию, она может вредить здоровью дальше, чтобы лучше еще будет, Девица я бы сказала, я бы сказала так, на лиман, да, в лимане, смотрите, партнерство это скорее всего Украина и еще какая-то другая страна на, значит, на взаимовыгодных условиях что-то предложила Украине что, что лиману будет от, это, от этих событий, от того, что там получ, получат или получи, получают, или уже вот получили, принесет радость, благодаря которой лиман должен быть свободен. Я бы сказала, что это оружие. И это оружие похоже больше на то, что летит, есть возможность очень далеко и лететь, и нет возможности его противнику остановить. Что было что есть лиман? Лиман, смотрите. Лиман хорошо, сам лиман все-таки защищен живой силой, изброенных сил Украины. Они там стоят действительно скалой, защищают вот граждан, да, и там есть какая-то озерцы или что-то вот такое там есть. Озерцы, я не, я не знаю, как это... Как какие-то водоемы небольшие, там люди, э, дети, и вот э, человек, который там сидит и управляет, да, вот в самом Лимане, да, и вот это все защищено э, как скалой, как непробивной стеной, и это может быть как в прямом смысле, может быть какими-то строениями из камня. Так и в переносном смысле, что стоят сбройные силы Украины, как вот эта вот скала. Да? Что еще? То, что касается вот города Лиман. После вот этих вот действий, вот сильных таких вот обстрелов, Именно я говорю уже не те обстрелы, которые по Лиману были, а уже которые вот с Лимана были на врага, сильные вот эти вот обстрелы, каким-то видом оружия, снаряда, снаряда, который летит и его невозможно остановить, и он летит на большое расстояние. А вот сейчас как бы в Лимане, вот прямо сейчас что-то на паузу. Вот сегодня 9, вчера 8, червень месяц, 24, 2024 год. Вот сейчас как будто бы там какая-то вот пауза относительно тех вот жестких что ли обстрелов, я бы сказала, да, или, может быть, вот каких-то жестких боевых действий, которые были вот раньше на, ли, на Лимане, возле Лимана, да, вот сейчас там как будто бы стоит какая-то пауза. И но есть два каких-то плана относительно Лимана, два каких-то плана чего-то ждем от партнеров, которые находятся за морями, океанами, с которыми уже были, была спивпрация на взаимовыгодных условиях, удачная была спивпрация уже с ними. И вот сейчас опять что-то оттуда, и это, скорее всего, какое-то оружие, которая придет. Которая придет. И касательно самого лимана, здесь с нашей стороны есть какие-то два плана действий. То, что касается боевых действий. Ну, лиман это Украина. Лиман это Украина. Лиман это Украина. Я не просто говорю красивые слова, как привыкли сейчас говорить там, да. Название города ⁇ это Украина. Название города ⁇ это Украина. Я сейчас говорю конкретно на тот вопрос, который вас интересует. Лиман будет оккупирован или не будет оккупирован? Выходит старший аркан под тем арканом, который говорит, что Лиман находится за скалой, стеной. Как я рассказывала, да, что из себя представляет, может представлять эта скала-стена, и вот э, благодаря этой скале-стене, либо с порудом, либо с ССУ, которые являются этой скалой-стеной, э, Лиман Украина остается в Украине. Лиман это Украина. Ну карта опять, которая следующая стоит сейчас касательно вот этих вот боевых действий, да, как были раньше там на Лимане, да, на сегодняшний день опять говорят, что как вот пока два варианта, вот эта карта, да, есть два варианта, два пути, два каких-то плана. И здесь опять говорят про два каких-то плана, два, два варианта, два решения вопроса касательно Лимана. Пока что не знают, вот по молчу даже нет, вообще молчу. Я не буду даже сейчас говорить про... Вот ничего не назову дальше. План будет успешным. План будет успешным. Сейчас я вам скажу. Будут продвижения, передвижения, продвижения. И, да, план сброенных сил украины принесет удачу, принесет успех и принесет продвижение. и даже если в какой-то момент план пойдет немножко не по плану, то это все равно принесет желаемый удовлетворительный результат для Украины для сброенных сил украины, ну и для самого города. Вот то, что я сказала, не буду говорить, хотела продолжать говорить. Вот специально открыла. И мне сказали: Закрой рот. Не буду ничего говорить. Как про контрнаступление, когда все тарологи трендели в то время, когда нужно было молчать, а не рассказывать, когда, куда и, и все тому подобное, да, которое должно было еще весной 23 года было прекрасный был момент, когда на небе был телец, отличный был момент. Вот, так что все, я закрываю рот, я ничего говорить больше не буду я слушаюсь своих пращурев. Если нужно сделать, они меня заставят сделать, потащить карту и сказать, как бы я не сопротивлялась. Если здесь все мне сказали, значит здесь все мне сказали. В общем, дорогие херсонцы, потерпите, пожалуйста, осталось совсем немножко. То, что Большая часть вот этого ужаса, ужаса жахіття, вона вже позаду. Вона вже позаду. Залишилась зовсім трошечки. Тому наберіться, будь ласка, терпіння, не втрачайте віру, бо саме ваша віра дуже сильно, неймовірно сильно посилює саме ті події, які відбуваються. І якщо ви будете думати і вірити в те, що от я зараз вам розповіла, то саме так воно і буде, і ви будете цьому допомагати, сприяти цьому будете. Я, як завжди, дуже вас прошу, зберігайте любов у ваших серцях і зберігайте світло у ваших душах. Воно вам допомагало, допомагає і буде допомагати по всьому вашому життю. На все добре.